Скажи, куда нажать еще. Уже не надо никуда нажимать, все нормально. Пишет. Казнь штуцера. Жертвоприношение. Колдуна на костер. Ниже, ниже, давай. Да там костра-то нет нихуя, чё казнить-то, блядь, так неинтересно, блядь. Дураки, блядь. Идиоты. Ой, блядь. Еблом там не кидай его нахуй. Кидай его в костер, ебать, как лох. Блин, почему так? Любовь. Бля, хорошая съемка, кстати. Прям красочная.